будет в последние дни явлена гора Господня, и дом Божий на весе гор, и вознесется превыше холмов, и придут на них все языцы, и пойдут люди в нозе и гор. Приидите, взыдем на гору Господню, и в дом Бога Иаковля, и возвестит нам путь свой, и пойдем по нему. Премудрость. Пророчество Исаии на чтение. Пойдите и внидите, браты моими, уготовите путь мой и путь творите людям моим, и камень от пути размечите, вознесите знамения на языке, все по Господь сотвори слышано, даже до последних земли, процитят через Сионове, все спасение твой приходит, имея с собой узду, и делай его пред лицем его, и призовет я люди святые, избавленные от Господа, ты же наречешься за скалами грады не оставленные. То сей пришел из-за дома, обращение рисы год Васора, сей красен в одежде своей, вопиет с крепостью и верею, азла волю правду и суд спасения, почтут тебя брошены ризы одежды твоей, рака, ты стоптания точила, исполненные стоптания, точила и стоптах единый, от язык лись муж со мною, милость Господню помяну, добродетели Господни во всех, ими же нам воздавает. Господь, судья владей дому Израилеву, наносит нам по милости своей и по множеству правды своей я. И речения люди или мои чада не отвергнут лися, и быстим во спасение от всякие скорби. Ни ходатай, ни же ангел, но сам Господь спаси их, зей же любите их и щадите их, сам избави их и восприят их, и вознеси их во все дни века. Пророчество Захарии на чтение. Так и благодарит Господь, сей день грядет Господень, и станут нозе его в день он и на горе Илиости, и прямо Иерусалима, от восток солнца, и в день он изыдет вода живая из Иерусалима, пол я в море первое, и пол я в море последнее, в жатву и весну весну будет тако, и будет Господь царь по всей земле, и в день он и будет Господь един, имя его едино окружающее всю землю и пустыню, от главы даже до Лимона, противу хребту Иерусалимлю. И вознесется, и на месте прибудет, от врат Вениаминовых, даже до места дверей первых, даже до врат угольных, и даже до столпа Ананиева, даже до предточили царевых, обитают в нем, и анафема не будет к тому, и вселится Иерусалим, надеяйся. Рцем свете души, всего рождения.